День изо дня, и часа не проходит, чтобы я не думала о тебе. Нашу первую встречу каждый раз, клянусь, я вспоминаю с нежностью. Твой взгляд, пронизывающий сознание, разрывает временные рамки и сводит меня с ума. Ты – это единственное, что способно удержать меня от падения. Говорят, случайности – самая неслучайная вещь на свете. Я благодарна Вселенной за то, что одной из таких случайностей стал ты. Ты – самое большое счастье в моей жизни, и ничего другого мне не надо. Просто быть рядом, просто быть твоим счастьем, просто верить тебе всегда и во всем, просто идти за тобой, хоть на край света, но главное – с тобой. И главное – знать, что тебе это нужно, что я нужна. Мне больше ничего не надо. Да, я нетерпелива, обижаюсь часто, но ты мне очень нужен, очень. Ты даже не представляешь, как сильно. Есть в этом какое-то высшее наслаждение – найти по жизни того человека, которому можно уткнуться в плечо, почувствовать родной запах и понять – все хорошо. Того, кто готов ради тебя на все – исполнять капризы, искать компромиссы, бродить молча по городу, фотографироваться и целоваться у всех на виду. Того, с кем смеешься каждую минуту. Того, кто не только поддержит словами, но и поможет решить любую проблему или хотя бы подскажет, что делать. Того, кто искренне заботится о тебе, такого человека, с кем можно не притворяться, а быть собой. С тобой любое сказанное слово обретает особый смысл, понятный только нам двоим. И невозможно не замечать эту родственность наших душ. Я счастливее многих, потому что у меня есть ты. Я буду беречь тебя, и ты, пожалуйста, меня береги. Удивляй почаще, как это было в июне 13-го. Ты помнишь? Конечно же, помнишь. О, эти розы, свечи, киндеры и ты. Ты хоть осознаешь, что способен сделать меня счастливее всех людей на планете? Я люблю тебя за это. Люблю. Люблю и готова повторять это каждую секунду, пока ты рядом. Это чувство отдается с каждым ударом моего сердца. Когда ты рядом, пульс зашкаливает. Я не могу, да и не хочу держать себя в каких-то рамках. Я буду бесконечно, день за днем повторять, как дорог ты мне. Об одном лишь прошу, умоляю, не предавай меня. Я чувствую тебя, давай по жизни так и пойдем. Давай не станем уподобляться шаблонам. Давай просто жить, получая от жизни наслаждение. Не погрязая в рутине, не давая права быту захватить наши жизни. Давай просто будем счастливыми, как сегодня. И сохраним друг друга в наших сердцах. Сегодня. Шумовой фон жизни стал приглушенным. Нам все по силам. Я верю тебе, верю в тебя, верю в нас. А значит, люблю. Бесконечно и преданно.